Я участник войны, инвалид второй группы, общее заболевание. Живу один на четвертом этажу, 60 ступенек каждый день мне приходится. 5 числа этого августа инсульт перенес. В общем, болячек больше не В прошлом году, спасибо э, отцу вашему, или кто он отец, да, Адис Саркисович. Саркисовичу, в общем, я волнуюсь, понимаете, когда мне, по-моему, в октябре месяце дали. В общем, я кончил принимать, последнюю чайную ложечку выпил вот этой жидкости. В то время я был в республиканском госпитале, и я услышал, что у меня ноги мерзнут. А то мне подходит иголкой это, это невропатолога, иголка, и потом все какие-то колющи Она смотрит на меня, вышел, кажу, я нормально, я ничего не слышу, понимаете, не слышу. И я услышал, что они меня мерзнут, а то я их не слышал. Потом пошел в аптеку, туда же, а там такой жидкости нет, и я уже другого не взял. А это спасибо вам, что вы сообщили мне что это самое одно и другое письмо, потом я принес, позвонили два раза. Ну, в общем, дай вам Бог здоровья, дай Бог Саркисович. Я сам с Харькова на, ХТЗ живу. Контактный телефон оставьте, пожалуйста. А мне вас там запили, вам сейчас сказать. 94 23 69. Какое впечатление о встрече? Ой. Понимаете, это передать трудно своими словами. Это непонятно, понимаете? Это непонятно. Это Божий дар человека, которым не всем Бог дает, как говорится. Не всем, потому что, ну дай Бог ему здоровье. И рядом с ним, и нам что-то что будет. Я уверен, что и сейчас чувствую, у меня ноги пошли тепло подошву. Я вот почувствовал, что у меня ноги греются. Вот это мне тоже я стоял. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Всем вам. Я, в общем, дай вам всем Бог здоровья. Дай Бог, чтобы вы были всегда здоровы, чтобы у вас в семьях было лад, чтобы вы нашли суженых вах, которые вам, вам именно которых вы любили, и вы нашли тоже, если вас нет. Чтобы вы жили, как говорят, в раю. Спасибо вам добрые люди. И если можно, если можно, сообщайте, чтобы сюда еще попасть на прием к отцу. Если можно, пожалуйста. Я веду, верю вам, что вы поможете. Мне слезы начинают. Извини. Спасибо. Ой, вам Даня. Даня.